Здравствуйте, дорогие друзья! Мы эфире главный талант-шоу страны! И за что нас вы увидите дочь, вы не увидите нигде! Саня, это твой шанс! Ты что, дебил или что? Какой дебил? Тебя узнает вся страна! Вся страна! Вся страна! Вся страна! Я отвечаю! Хорошо! Давай! Здрасте! Здрасте! И кто это у нас здесь? Ярман! И что вы нам покажете? Шоу Bravo, ну шо, снял? снял? Вот теперь меня точно узнает со страна. Первый альбом! Я с ютюба! Ну готово! Потом вам залетела. Разде боли все попсу интернет подорван боу Шоу без истерики, тяги есть Ютуба на ваши телеки С компотом вам залетела бомба Ради боли все попсу интернет подорван боу Шоу без истерики, тяги есть Ючу по на ваши телеки Вы откуда вали где я с ютуба, говорю, все как есть, пускай звучит немного грубо Я не попсовая группа, и не мутюми, меня нет Я снял простое видео и выложил его в инет свои 20 лет я шоу не испорчены Мои треки на редакторов наводят порчу Моя цель разогнать всех этих воронов Я хороводы бабки найпущу в другую сторону Поровну, никто эфир делить не будет, нахуй мне ваш селик, Меня в сети нормально крутят, я не пишу херни у меня пока все себя, как пидор, да, я, не шел у Стало модно светить письками на всю страну Миллион попсов, групп похожих одна на одну И скоро шоу вообще развалится на камушки Когда пельмень светят, бурановские бабушки Вот это вам культура, вот народные артисты Шлюхи, педофилы, гомики, отборные садисты Я ни разу не видал у мамы таких зрачков Когда она узнала, что Филипп валится в очко дом, бомба, залетела бомба Разъебала все интернет подорван не под редактора вы не смог бы читать бред моя музыка включает мозг ваша наносит вред с малых лет полностью переворот сознания мозг тупо в шоке от того что говорили ранее ведь по не вояки, дети прозрели, когда в гугле ввели казаки Это лицо народа, это культура нации Это те люди, которым просто суждено Склонить на свою сторону ряды цивилизации я охуел бы, какое тут сейчас кино Музыка дяди Вася, слова от телены. Моя функция просто трусить своей звездой со сцены Вам не понятно мои песни, вы тупые дауны Какие стадионы, блядь, я собираю сауны Откуда дали и какое уважение К Максу Барских или солистам группы БИС Вы покажите мне Высоцкого нашего времени Это они, так в рот ебал и шоу БИС Компа, бом, залетела бомба Ради бомба, все подсу, интернет подорван -бом. Ваши телеки, в компа, в комп вам залетела бомба Разъебали все по интернет подорван Шоу без вестерики, дядя есть ютуба Планов ваши телеки Ой, что не спишь? Не сплю что там про клип пишут? Что? Пишут, что я дебил. Нет, ну это понятно, что еще пишут. Пишут, что скоро конец света. Пусть ты в натуре дебил. Ты тоже в это веришь? Сань, ты реально не понимаешь? Мы живем в последней катун пятой эпохи сотворения, который заканчивается именно 21 декабря, когда состоится великий парад планет. Это означает, что все планеты нашей Солнечной системы, а также других галактик, выстроятся в одну прямую, образовав огромнейший вектор протяжностью в несколько тысяч световых лет. И если это случится, то Землю ждут глобальные потрясения. Начнутся гравитационные возмущения, поднимутся трехкилометровые волны цунами, станут извергаться вулканы, пронесутся разрушительные землетрясения и ураганы. И все это Полностью успели. Гусь, ты не дебил.